Ну что ж, друзья, мы продолжаем свое вещание, и на очереди программа «Дополнительное время», и у меня в гостях два максимально красивых человека. Давайте знакомиться, расскажу, о чем пойдет речь. Мельхер Андрей, президент Федерации бодибилдинга в Республике Хакасия, и Костерина Наталья, скажем так, представитель оргкомитета Федерации бодибилдинга в Республике Хакасия. Ну и исходя из ваших регалий, Андрей, можно сразу, скажу, микрофончик себе поближе, подвинуть, поговорим мы вот о таком виде спорта, как бодибилдинг. Вид спорта красивый, глядя на вас очень, и у меня начинают сейчас развиваться комплексы. Да. Сейчас покажут. Вот такая бицушка есть. И начнем мы с чего? Ну, начнем мы, скажем так, не то чтобы с отчетного показателя, да, тренировок, подготовок, пота и крови. Ну, вот что-то, наверное, можно и так сказать. Мы поговорим, начнем с соревнования, мероприятия, как правильно говорить, которое прошло буквально вот накануне в Абаканском дворце молодежи, чемпионат Республики Хакасия по бодибилдингу. Кто-то, если был, друзья, делитесь впечатлениями. 22 60 11, телефон нашей студии, можно написать в чате, мы работаем в прямом эфире, как это все происходило. Я, к сожалению, к своему, не смог попасть и посмотреть, но есть социальные сети, я так периодически следил, кто выкладывал, было, красочно. Было шоу? Было шоу. Да, микрофончик тоже себе поближе, не будете, не стесняйтесь. Ну, так вот, рассказывайте, как это все прошло, сколько участников принимало наши ребята, были ли приезжие, как подготовка идет, какие номинации, какие показатели. Расскажите все. Ну, было, сколько у нас? Было 8 номинаций. Около 70 спортсменов. Да. Всего, то есть и наши спортсмены сюда тоже входят. Да, к сожалению, у нас пока немного еще выступающих спортсменов. У нас есть, кстати, спортсмены, которые выступают уже давно, и есть прям профессионалы. Пока наш уровень еще соревнований для них маловат. То есть они еще в зоне роста, скажем так, в этом направлении? Нет. Это мы в зоне роста. Это мы в зоне роста до них пока. Вот так. Да, то есть у нас есть даже спортсмены, которые имеют карту ПРО. Да, то есть и выступают. Чтобы понимали, карта на ПРО Европы и мира. Карта ПРО — это высший уровень, да? Да, то есть есть любительская сцена, да, есть любительский бодибилдинг, а есть профессиональный. Профессионально. Вот карты ПРО как раз таки. Для того, чтобы карту ПРО получить, необходимо, допустим, завоевать призовое место на чемпионате Европы, да, насколько я знаю? Да, Европа, мира. И у нас есть такие спортсмены в Хакасии. Да, есть. У нас есть Овдин Антон. Я не знаю, у нас, кстати, победитель есть пляжный бодибилдинг. Влад Алексеев. Не знаю, получил он, правда, карту ПРО еще или нет. Но он в призах был на Европе, и сейчас я знаю, что он готовится на чемпионат мира. Вот так вот. Да. Богата наша земля спортсменами, на самом деле, во всех сферах, и в этом в том числе. По каким номинациям? То есть, я знаю, есть, вы меня поправляете, я все-таки, глядя на меня, понятно, что я не занимаюсь бодибилдингом. Есть, по-моему, бикини, да, номинация для девочек. Самая обширная. Или это для всех бикини? Для девочек. Для девочек. Для девочек бикини есть начинающие, да. Есть про, насколько я помню. Мужское бикини — это пляжный бодибилдинг. Пляжный бодибилдинг. Вот так. Вот, теперь знаю. И по этим всем, скажем так, номинациям, да, выступали ребята. Может, перечислим, какие у нас категории были? Да, расскажите. У нас были бикини, фитнес-бикини, фитнес-модель, был пляжный бодибилдинг. Классический бодибилдинг. Классический, ББ, то есть большой бодибилдинг, где по весам идут мужчины. Все? Все, да, кстати. Кто победил-то? Победила дружба. Победила дружба, да. Были спорт. победители. В основном, конечно, очень много профессионалов приехало, таких уже подготовленных девочек и мальчиков. Мальчиков, конечно, профи было не так много, как девочек. Но все же были, которые выступают уже очень давно. То есть не только дебютанты приезжали на наши соревнования.
наши соревнования довольно-таки многих заинтересовали. Мы даже и не ожидали, что такой фурор как бы произведем. Ну, честно говоря, мы хотели такое произвести, поэтому сделали заранее призовой фонд. Мгм. И какой же он был? 180 тысяч. 180 тысяч Да. за красивое тело. То есть ты получаешь себе красивое тело, всенародную славу, и еще 180 тысяч. Ну, Не, это, ну 180 тысяч это не все- это получает не один человек. Это Ну, все делится понятно. на все номинации. Но тем не да. менее, Да, тем не конечно. менее. Ну, мы, может быть, когда-нибудь и дорастем, да, чтобы кто-то один выиграл 180 тысяч. Но я думаю, все в ваших сильных руках и умных головах. Это, скажем так, ну, первый же, наверное, турнир, нет? Или не первый? Вот такой, именно такого масштаба. Ну, вообще, именно такого масштаба, да, да. да. Как бы у нас проходили когда-то турниры, проходили конкурсы красоты, так скажем, они больше были, потому что их чемпионатами нельзя было назвать по одной простой причине, что федерации не были официальными. То есть федерации такой, как сейчас, у нас не было. То есть сейчас она зарегистрирована официально в Минюсте, она аккредитована. Ну, то есть все документы уже поданы, мы ждем, как бы, что документы к нам придут, и мы уже будем как полноценная аккредитованная федерация как бы предоставлять регалии уже нашим спортсменам, которые будут занимать определенные места. Ну, это мастер спорта, например. Нет, не мастер, а спорта. кандидат. Да, это Кандидат. до кандидата в мастера спорта. Сколько вообще в нашем регионе федерация существует? Ну вот если даже начинать с исходников, то есть пока там конкурсы красоты какие-то, но все равно это уже вот ваши рук дело. Как бы всю историю, конечно, знают корифеи бодибилдинга Абакана. Это вот, наверное, к ним больше вопрос. Всю историю я не знаю. Ну, так, вкратце, знаю, что несколько человек у нас уже пытались основать федерации, у них что-то там было, ну, как-то не очень это все получалось, и многие недовольны оставались этими людьми. Как бы. Но вообще вот говорить, если в целом про какие-то масштабные мероприятия спортивные в нашем городе, спортсменов много. Тренерский состав есть очень хороший. Есть спортсмены, которые у нас вот в гостях даже был по бобслею на Олимпиаде, они выступали. То есть ребята есть хорошие, а вот в организации возникают вопросы, да? Что сложного было в данный момент в организации? В организации найти спонсоров. Потому что бодибилдинг это такой красочный. Если его делать красочно, то это много денег надо. Да-да-да, согласен. Да, ну вот мы сделали его максимально красочно, максимально интересно для зрителей и гостей наших, и гостей, зрителей, и, собственно, как самих спортсменов. Много зрителей было, потому что я сейчас объясню, мы тоже периодически поднимаем эту тему, этот вопрос в рамках этой программы, о том, что да, нет спонсоров, нет тот, кто будет инвестировать в тот или иной вид спорта, даже там, ну, закупить какой-то инвентарь. Почему? Потому что на площадках очень мало людей. у нас людей, да. Нет болельщиков, соответственно, ну, спонсорам не особо-то интересно вкладываться. Как вот в ВДМ прошло? Ну, мы очень довольны посещаемостью нашего чемпионата. То есть было около 400 человек точно было. Ну, это нормально. Это Да. нормально. То есть, Это если очень у нас хорошо. 600 посадочных мест, Да, да. то 400 было. где-то 400 было занято точно. Зал такой довольно-таки полный был. Иван Иванов в чате у нас пишет, ну, вопрос, наверное, логичный, вопрос, наверное, к которому вы готовы такой. Как вы относитесь к стероидам, анаболикам и прочим подобным препаратам? Как эти препараты влияют на здоровье? Мне кажется, это вопрос, который постоянно, да, вот периодически вам возникают в вашу сторону. Ну, давайте попробуем ответить. Давайте попробуем. Каждый по отдельности ответит. Я могу с точки зрения девушки, да, Да, сказать. да. Причем выступающей спортсменки, я вот буквально через 2 недели тоже буду выступать уже на Кубке Красноярского края. Мгм. Я отрицательно. Для женского здоровья это не нужно, и в принципе можно подготовиться, сделать себе хорошую форму без применения какой-то фармакологии. Ну вот это мое личное мнение. Ну я сразу как бы скажу, что я выступаю в номинации фитнес-бикини. Мгм. То есть там особая мышечность такая не нужна.
Андрей? Ну, да, в бикини там больше, конечно, подача себя, и это 70% залога успеха, как бы. Ну, а в мужской, как бы стороне, если посмотреть по бодибилдингу, то, конечно же, выступательный бодибилдинг он подразумевает применение фармакологии, и от этого никуда не денешься. Без этого ты не будешь большой. Вот, но это уже когда прям про, мне кажется, спорт, да, наверное, вот ребята туда Не начинают еще больше, не обязательно, да? Не обязательно. Но, слушайте, ну, если смотреть, наверное, какие-то истории, но не так же много, ну, насколько плохо влияет это на организм. Если бы это было прям совсем плохо, ну, наверное, бы люди не принимали бы. Да нет, у нас люди могут это и делать и безголовые. Да? Ну, то есть не думая. Они знают, что они вот сейчас вот вколят себе чего-нибудь, и можно даже не заниматься, и они вырастут. И таких, кстати, к сожалению, есть, большая часть, да. Вот оказывается как. Но, ну да, если даже взять вот в так называемого фрика, который руки-базуки, да, вот он хотел себе сделать бицепс, просто вот, ну, туда непонятно, что вкачал, и, конечно, потом об этом жалел. Ну вот, Иван, надеюсь, мы ответили на ваш вопрос. Наверное, давайте сейчас пока вернемся еще к чемпионату, который у нас прошел. Если говорить о спортсменах, вот как шла подготовка? Понятно, что подготовка идет, она без перестана 24/7, и это не просто спорт, а уже смысл жизни, я так думаю. Но вот в последнее время как подготовка идет? Насколько тяжело спортсменам? Ну, готовиться всегда тяжело. Просто это идет сезонно. То есть сезон масса набора, есть сезон подготовки, то есть к самому чемпионату это сушка, и это всегда тяжело, что одно, что другое, но тяжелее, конечно, всегда это сушка. Ну и период слива. Да. Это уже неделя до старта, да. До Слива в чемпионата. плане того, что вот... Слива воды. Воды с организма, чтобы ты был максимально прорисованный и красивый. Максимально сухой. Да, максимально сухой. Как я. Да. Я очень... Можно не сливаться, можем уже прям сразу идти выступать. Но были ли такие моменты, ну вот я насколько знаю, Наташа, ты, скажем так, ну, вела одну из спортсменок, я тоже ее просто знаю, лично с ней знакомы. Ну да, еще раз проговорим, что там большое благодарство в твою сторону, как в принципе к Федерации спорта и ко всем, кто был причастен. Насколько морально ребятам тяжело, насколько вот они готовы слиться не в плане слив воды с организма, а слиться, что касается все, не могу, не буду. А здесь уже будет зависеть от самого человека, насколько он психологически устойчивый. Некоторые очень легко это переносят, то есть им они спокойно выходят на сцену, спокойно, ну, не нервничают, когда у них отсутствуют в рационе определенные продукты, либо вода, потому что слив, просто объясню, что такое слив. За неделю мы начинаем с большого количества воды и постепенно его уменьшаем к чемпионату. И в день чемпионата полное отсутствие воды. То есть просто встаем с утра и не пьем ничего. То есть вот этот момент, я могу на собственном опыте сказать, для меня было тяжело день перед чемпионатом, когда было 0,5 литра воды, ну и сам чемпионат, когда ты очень сильно хочешь пить. И нельзя при этом. Нельзя. Если выпьешь, можешь просто потечь, потому что все спортсмены же в гриме. И если вдруг там все равно волнение и присутствует, Конечно. если вдруг вспотеешь или как-то вот какое-то количество воды у тебя будет, может просто потечь грим, и картинка вся смажется. Ну да, здесь же Сцена картинка будет очень, выглядеть. очень важна. Ну, здесь, да, не только даже Да. картинка, а сколько... И пока ты подводишься, твой организм обезваживается, и вот это вот обезвоженность. Если ты вдруг попьешь, эта вся вода как губка в тебя напитается, и ты, собственно, все, что ты подводил, сушил красиво, ты будешь ровненький. Зальешься. Да, тебя зальет просто. Ну, то есть та самая рельефность уже будет не так. Вот, да, и поэтому вот эти вот все тонкости, очень часто спортсмены, подводясь, и
прям перед самими соревнованиями бывает у них прям супер хорошая форма, но вот это вот бывает неграмотная подводка, Да что я может там сейчас испортить все. 2 глоточка сделаю, да? Да, где-то там подзагрузился там чем-нибудь, углеводиками, чтобы тебя поднаполнило, либо водички попил. На самом и деле, всё. это, ну, для меня это отдельный мир. Я скажу так, что в свое время, я лет в 16, наверное, ходил заниматься еще доблестный Ермак, по-моему, он назывался. Да, он да, сейчас называется и есть. На стадионе он раньше был, когда там железо, или вот прям еще, ну, так вот я совсем молодой был, меня отец отдал. Периодически я все-таки пытаюсь вернуться, потому что хочется поднабрать массу, а мне это сделать тяжело, потому что я вот могу есть 5 раз в день и при этом оставаться вот таким, потому что вот так вот. Повезло с метаболизмом. Да вот повезти-то повезло, а хочется всегда же, ну как бывает у женщин, да, кудрявые волосы распрямить, прямые закудрявить, так же и, наверное, у людей. Если лишний вес, хочется от него избавиться, а если его недостаток, хочется его поднабрать. Но вот планирую я все-таки пойти с октября месяца в спорт, все-таки вернуться, хочется размяться. В свое время занимался спортом другим, вот не хватает этого всего. Но это же очень сложно, потому что я знаю тоже спортсменов, ребята и тренера, которые говорят, что ну, режим расписан во всем. Настолько детально. Где-то тебе вот столько углеводов, а это содержится вот здесь. Ты по контейнерам разложил, 6 контейнеров с собой носишь, потому что если на день ушел, где-то нужно перекусить. Вот на самом деле вот так, да? Ну, если говорить о соревнованиях, если, допустим, человек готовится к соревнованиям, то именно так. То есть у большинства людей сложность именно в этом, в соблюдении определенного режима. Потому что просто тренироваться и кушать для себя, это не так сложно. На самом деле, да. Это еще не так сложно. Я представляю, что со спортсменом... Особенно если набрать вес, то это вообще не сложно. Не сложно просто набрать? есть. Нужно просто есть. Не, ну нужно же есть определенную еду. Ну, то есть, Конечно. если да, конечно. просто есть, там, не знаю, картошку и вот яйца, да, белок. Пельмешки. Или пельмешки. Ну, особо ты не наберешь, нужно понимать. Чебуреки. Насколько заведомо ложная информация, чтобы набрать вес, нужно есть вот по определенное количество яиц. Там же белок. Ну, не в яйцах дело. Да, Просто не в общем объеме обе- белка и белок углеводов. это не обязательно только яйца. Это по большей степени, конечно, мясо. Так, ладно, сейчас после эфира я соберу информацию для того, что нужно сделать, что сделать со мной. Что касается в целом этого вида спорта, ну вот зародился же он давненько. Ну, у нас все мальчишки начали, наверное, об этом засматриваться, когда появились первые фильмы с Шварценеггером. Да, Да, это золотая эра. золотая эра. А вообще, насколько я помню Корифей. и смотрел, с 1946 года вот была вообще создана Международная федерация бодибилдинга и фитнеса. У нас в России, ну, там, 90-е годы, да, когда все пошли в качалку, качались и так далее. До эфира пытался вот с вами тоже пообщаться, насколько ли это правда и правильно ли говорить о том, что бодибилдинг, то есть это же преобразование себя в форму, да? Но в целом. Или как? Вот. Это скульптурирование тела. Да. Вот. Насколько это основа основ, вот, ну, вообще в любых там тренажерных залах и так далее? Или нет? Ну, если говорить о залах, то да, это основа основ. То есть бодибилдинг — это качалка, грубо говоря. Но потом уже просто идет вектор направления, да? Ну, То есть вообще считается, что у человека есть много различных свойств. Например, растяжка, скорость, сила, выносливость. А есть гипертрофия мышц. То есть это как раз мышечный рост. Так вот, в тренажерном зале как раз развивается именно это свойство. Именно мышечный рост. Ну, по сути. То есть мы частично, конечно, тренируем силу, частично тренируем выносливость, но если мы хотим именно, ну, вот, в направлении выносливости, то лучше выбрать другое направление. Но выносливость, наверное, это больше к кроссфиту, да? Выносливость — это бег. да, это любые кардио. Любые такие подвижные, скоростные, то есть легкая атлетика, акробатика, кроссфит. Если мы хотим развить силу, то вам в пауэрлифтинг. Допустим. Да. Конечно же, эти все виды спорта, они пересекаются друг с другом и по упражнениям, по техникам и так далее. Есть что-то общее, есть что-то свое. Но бодибилдинг — это все-таки строение красивого тела.
Ну, то есть, как известная фраза, да, мы берем тело, отсекаем все лишнее, оставляем то, что нужно, и его еще и наращиваем, эту мышечную массу. А я вот к чему спрашиваю, что дает занятие, да, ну, не будем говорить, качалка как-то не звучит, некрасиво звучит. Мне кажется, при занятии бодибилдингом какие вот плюсы? Плюс, понятно, это внешний вид, красивый внешний вид. Посмотрите на Андрея, посмотрите. Кстати, Наталья супруга, да, Андрея, насколько я знаю. Вот там еще будет отдельный вопрос, насколько помогаете друг другу. Ну ладно, это красивое мужское тело, красивое женское тело. Что еще дает занятие? Здоровье. 100%. Здоровье, да, безусловно, зал именно, он дает очень много. Это, во-первых, по питанию, это дисциплина психологически, то есть ходить в зал, заниматься собой. Достижение целей. Да, то есть ты ставишь перед собой цель же определенную, если идешь в зал. То есть набрать массу, либо подсушиться, либо скинуть какой-то вес. То есть, если ты толстый человек, то тебе в любом случае тебе нужно идти в зал, но только, конечно же, знать, что делать, чтобы себя не травмировать. Но для этого существуют тренера. Конечно. Да, безусловно. Я почему сказала про здоровье? Потому что я в свое время именно из-за проблемы со своим здоровьем пришла в зал, и только зал меня спас. А я подтвержу, что это не только вот у тебя так. В свое время мне поставили там синдром, не синдром, там пролапс нейрального клапана, что-то в сердце, где вот клапан один провисает. А я начал заниматься спортом. Ну, каким-никаким, но спортом. Легкой атлетикой, бегом. Потом и тренажерный зал подключился. И на одной из кардиограмм мне сказали: ты что сделал? Я говорю: ничего не сделал. Вот спортом немножко занимаюсь. Подкачалась эта мышца сердечная, и, соответственно, проблема ушла. Да. А хотя все кардиологи говорили, нельзя заниматься спортом, нельзя поднимать тяжело. Ну, понятно, если я подойду и попытаюсь поднять там 150 килограмм, дернуть, это может быть проблемой потом. Ну, а здесь же грамотная тренировка. Сердце, сосуды увеличиваются, что не увеличивается, а улучшается. Укрепление позвоночника. То есть всех вообще мышц. Каркас — это мы все. Нет каркаса, мы овощи. То есть костная система тоже скелетно-опорная. То есть все эти занятия, даже в жизни, они вам дадут возможность быть более активным, более сильным, более выносливым и вообще в какой-то обычной деятельности. Но в целом же это идет перестройка не только, я сейчас пытаюсь это все понять, воедино перестройка внешнего вида организма, внутреннего, как в состоянии хорошего здоровья, но и это перестройка полностью, потому что там же, наверное, подключается еще и режим отдыха, режим сна, обязательно должен быть какой-то отдых, питание, правильно, грамотное питание, себя становление, я должен 3 раза в неделю, хочу, не хочу ходить. Это все в совокупности. И человек изменяется во всех направлениях, во всех сферах. С какого возраста на самом деле можно заниматься? Я вот пошел, по-моему, лет в 15, меня отец отдал. Понятно, мама была против, потому что юный организм. Ничего, занимался. Я качалкой тоже занимался с 15 лет. То есть я в зал пошел в 15 лет. Если грамотно подходить именно к тренингу детей, то можно рано заниматься, начинать. А вы выступаете в роли тренеров? Мы и есть тренера. Вот, вы и есть. Может, уже просто отошли от этого? Нет. И где-то. Пока еще нет. Есть ли детский набор у вас? Ребятишек какой-то? Ребятишек именно, вообще именно заниматься в спортзале, я не сторонник, чтобы и раньше 14 лет. Понятно, мы не говорим потому сейчас, что развивается весь костный как раз отдел, весь этот скелет. Я и спросил еще до этого, с какого возраста лучше. 15-16, да, уже можно. 14-15 лет, когда уже большая часть сформировалась, и легкие нагрузки уже можно подвергать этот организм. То есть постепенно, потихонечку, верхние планки возрастного ограничения существуют? Наверное, нет, пока ты можешь ходить и поднимать. По здоровью, если честно. Да. На самом деле тоже есть ряд историй, когда именно тренажеры, они помогают справиться и с остеохондрозами, с киолиниями, со всем подряд на свете. Я к тому, что если есть желание начать
и заниматься спортом, и сделать себя здоровым и красивым внешне и внутренне, то вот, пожалуйста, у нас ребят в прямом эфире можно там или позвонить, узнать, либо найти там в социальных сетях и обратиться по этому вопросу, я думаю, но грамотно проведете человека от начала до конца и возьмите меня тоже, я хочу заниматься. Ну, мы с радостью. Пожалуйста. За счет чего вот хочется узнать? Все-таки не только в тренерский состав, да, грамотный, но и Андрей, президент Федерации бодибилдинга. За счет чего вот сейчас идет привлечение внимания начинающих спортсменов? Вот как ты считаешь, что нужно привить-то ребятишкам, чтобы они понимали, что да, это здорово, это хорошо, это правильно? Ну вот как раз ребятишка, ну, заговорили о детях, да, у нас была презентация в начале чемпионата, как раз была презентация детского фитнеса. Это еще То есть одна категория. категория фитнес-дети. То есть это категория бодибилдинга, она официальная, там тоже есть регалии и звания. Вот. И у нас здесь наш народ даже не знал, что есть такая категория. Я тоже не знал, да, вот туда. Вот, она есть, и она очень красивая, и вот презентацию мы провели, то есть как самой соревновательной части у нас не было, потому что, ну, наших спортсменов нет просто, чтобы они повыступали. Я вот пригласил специально детей, и мы с Наташей решили сделать такую вот номинацию красивую, чтобы народ увидел и захотел развивать это здесь, в Абакане, чтобы В будущем сделать уже прям соревнования да, настоящие. чтобы это среди было детей. прям соревнование, чтобы мы могли пригласить спортсменов и, собственно, достойный как бы показать уровень наших свой, спортсменов. да. Но вот, а для чего? Сейчас я вам задам такой логичный вопрос. Для чего? Ну, предположим, у меня есть сын или там дочь, и я вот хочу отдать в этот спорт. Почему именно вот в бодибилдинг и почему вот именно, ну, вот в этом формате? Да, красиво, да, можно выступать. А что дает это? То есть можно ли говорить о том, что это может быть стартом в очень неплохую карьеру не только в нашем регионе, в нашем городе, но и стартануть куда-то дальше? Ну, это как в любом выступающем спорте, это карьера, в первую очередь. Ну и посмотрите на детей, которые, ну, допустим, ты не видел, да, как бы ребятишек, которые выступали. То есть там выступали и 8 лет, да, когда видно, что организм еще не сформированный, но они уже гибкие, они уже такие спортивные, подвижные, и то, что они выполняют на сцене, это красиво. Это не просто танец, это там силовая акробатика, там, ну, Они с делают элементами сальто, артистизма, садятся на там шпагаты. прям. И это все сюда То же есть, да. относится. Танец, акробатика, все в куче, и плюс еще вот эти соревновательная часть, там, позы. Там, Это и очень всё хорошее развитие ребенка. Да, то есть если, и вот там была девочка, не помню уже имя, да, фамилия Вовк, моя землячка с Шарыпова, 14 лет. То есть, если на нее посмотреть, там, насколько уже сформировавшийся организм 14-летней девочки, она прям уже, она мышечная. 12 лет, по-моему. 14, 12. если я не ошибаюсь. Сейчас Или семейный парад 12. поспорит? 12. Да? Ну ладно, 12. Там у нас Соглашусь. была Диана Солодовникова, которая 13 лет ей. Да. Самая Да, такая кстати, тоже взрослая. уже прям сформировавшееся тело такое. Ну, молодцы, девочки, прям они растут. И бывает, как бы 12 лет девочки, которая ничем не занимается, и посмотреть на 12 лет та, которая занимается какими-нибудь танцами или акробатикой или еще чем-то. Это... Ну да, а это еще такая вещь, что бывших спортсменов не бывает, и вот попади ты туда, ты же этим заражаешься в хорошем смысле, Конечно. и дальше ты, ну, продолжаешь этим заниматься, и как ты будешь выглядеть там в 30, в 40, в 50. Просто у нас, на самом деле, у детей и, в принципе, не поставлена идея вот хорошего, полноценного, здорового питания. То есть нет такой культуры питания. И вот я, вот, честно говоря, бы в школах вела бы прям такую дисциплину. Культура питания. Очень Потому что хорошая наши дети, ну вот если посмотреть, питаются-то не очень хорошо.
Ну, там понятно, что в И ряд отсюда вопросов ко всем... вытекающие последствия, например, лишний вес, даже уже там определенном... Но тут даже не только в школах. Понятно, школа, что если правильное питание, значит, нужно определенных поставщиков, а если правильно, значит, дороже, а значит, ну, там ряд реформ должен произойти. Но можно же обратиться, если заглянуть вот в какую-то семью, понимание правильного питания, но вот откуда оно? Ну, Вот ну, я не помню, чтобы у меня было какое-то правильное питание, там, бабушка или там наварила голубцов, пельмени, вот затолкала сверху еще печенюшкой и чаем, и вот... В то время какое было правильное питание? Супчика поплотнее, Наваристого. с хлебушком. Хлебушек вообще всему голова. Да. В то Говорили, время да. просто ели Сальца. то, что было в магазинах. Ну да, здесь тоже согласен. То, что было, а сейчас возможность есть. Да. И правильно нужно питаться с детства. Да, абсолютно. Каким у вас есть дети? У нас еще пока нет. Мгм. Но мы на это надеемся. Ну и ладно, этот вопрос будет потом тогда дальше. Какими качествами должен обладать тренер? Вот такой вам вопрос. Терпением железным. Настойчивостью. Ну вот мы говорили о том, что, ну, понятно, первое правило там, не угробить, да? Ну, знание это безусловно. Знание. Если нет знаний, ты не тренер. Мгм. Должен ли тренер быть, ну, таким, не то чтобы тираном, но вот таким... Это в одном лице должно быть. И Мгм. кнут и пряник. Должен быть кнут. Обязательно. Обязательно. А как без кнута? Потому что люди разные. Я к чему это говорю? Потому что, ну, в рамках вообще, в принципе, понимания спорта и понимания тренерского состава многие родители жалуются, или дети приходят домой и жалуются, говорят, а вот на меня там условно Петр Иванович наругал, накричал, и вот я весь такой несчастный или несчастный, меня обидели. Тренер должен быть психологом и Мгм. понимать Коммуникабельным, да, обязательно. подход, какой нужно к определенному человеку. Если это ребенок, да, то какие-то жесткие меры, естественно, неприменимы. А может быть применимы, но с другим ребенком. То есть метод на одном действует такой, на другом действует такой. То есть, ну, это мое такое. Мгм. Субъективное. Да. Ну, тренера там особо ребенок не должен прям любить настолько, что как маму и папу. Мгм. То есть тренер должен быть жестким в любом случае. То Вот есть я насколько жестким, это уже нужно быть как раз коммуникабельным. Вот и я чувствовать. с Андреем согласен, и если слушают нас мамы, папы, детей, которые вот собираются давать в спорт, либо сами ребята, которые занимаются, может быть, уже там старше 15-16 лет, не нужно обижаться на тренера, если он с тобой жесткий. Почему? Потому что потом, когда у тебя вдруг появится тренер мягкий, и ты с ним можешь вот быть таким другом-другом и вот позволять себе все, что угодно, ты поймешь, насколько тебе не хватает того жесткого тренера, потому что тот жесткий тренер доводил тебя до результата настолько грамотно и 100%. качественно. И сейчас, когда я уже давно не занимаюсь той же легкой атлетикой, вот я скучаю по тому тренеру, который был вот такой. Мы его боялись все, и вот он был тренер. Это вот ответ, наверное, родителям, чтобы они не переживали и не боялись. Понятно, что он не навредит ребенку. Это вот такой формат воспитания. У нас тренер, ну, бывают дети такие, что... Иногда без кнута вообще никак. Да. Что касается семейной пары, насколько тяжело или легко? Вот помогаете ли друг другу в этом вопросе в занятии спортом? Это вот как раз лучше всего, когда оба в семье в спорте. Мгм. Если кто-то один занимается именно выступать, ну, если касается выступательного спорта и вот именно бодибилдинга, допустим, да, то если двое в этом, если они оба в теме, это легко. Намного легче. Нелегко, да, это легче. Легче. Легче, конечно. Вы понимаете друг друга, у вас один и поддерживаете, тот же да. рацион, вы понимаете, какие психологические нагрузки, например, сейчас. Но, если честно, вот мы сейчас вдвоем готовимся, это тяжело. Ну, нам тяжело, потому что у нас все в кучу навалилось. Это наша Ну да, подготовка да. и Здесь еще вот чемпионат, только завершился чемпионат, да. Да, и мы еще сейчас оба на сушке, и поэтому это у нас через неделю слив, и мы оба вот такие полуживые, еле-еле вывезли уже этот чемпионат, но мы справились. Я так думаю. Я тоже считаю, что вы справились. Судя, еще раз повторюсь, по социальным сетям, а я следил за чемпионатом только там, как мог. Ну, это было шоу. Действительно, Да. это было красочное шоу. Я только думаю, ё-моё, что же я забыл, совсем вылетел из головы. А Мгм. самое приятное, хотела вот сказать, перебью вас. Да-да-да.
Что нас порадовало, что у нас был антракт, естественно, первая часть, вторая часть чемпионата, и люди не расходились. То есть они практически в таком составе досидели до конца. То есть у это нас было зал интересно. был... Обычно соревновательная часть, она всегда на соревнованиях, она скучная. То есть сначала там много народу, и потом час проходит меньше, два меньше, и в итоге в конце соревнований ты смотришь, в зале сидят только пару спортсменов, которые уже выступили и смотрят своих оппонентов. Ну, либо там друзья, товарищи, родственники. Да, кто поддерживает, собственно, вот и все. А у нас, было прям очень здорово. Даже когда после антракта, когда я вышел в зал, посмотрел, зал был настолько же полный, как и, собственно, в самом начале. Но это вам нужно отдать должное на самом деле, да. Мы постарались. Молодцы, я вас поздравляю с этим. Я уверен, надеюсь, что это направление будет развиваться в нашем регионе и масштабироваться. О, да. Да. Что еще хотел спросить... давайте, наверное, вот так. У нас 20 минут остается до конца эфира. Коль мы про планы и цели так немножко затронули, что планируете еще? В следующем году набор. Еще будет кубок. Уже не чемпионат, а кубок Республики Хакасия по бодибилдингу. То есть это будет на постоянной основе 2 раза в год. Мы будем проводить вот такие мероприятия. Сейчас это весенний сезон 2020 года. То есть мы начнем с нашего кубка. Где-то в феврале месяце, да? Да, то есть у нас обязательно мы должны проводить 2 раза в год соревнования. Кубок и чемпионат. Кубок у нас будет где-то в марте, наверное. И вот в сентябре, то есть март и сентябрь. 2 соревнования. То есть по числам там, конечно, будет все это меняться, там все в зависимости от календаря соревновательного. Мы будем подстраиваться под чемпионат Красноярского края, чтобы наши спортсмены могли выступить, допустим, у нас здесь и туда и поехать. Да, чтобы было удобнее подводиться им. Но Южный край у нас будет 1 раз в год в сентябре, и мы планируем его каждый раз делать все масштабнее и масштабнее. Но Южный край, это, чтобы понимали, это как раз-таки название вот этого открытого чемпионата. Да. Южный край, он у нас будет раз в год. Такое прям шоу-шоу. Он у нас всегда будет прям шоу. Набор планируется у вас сейчас вот в команду абаканских ребят, вот именно к вам? На весенний сезон, конечно. Вот, допустим, сейчас мы поедем в Красноярск на чемпионат Красноярского края. У нас уже есть заявка. То есть мы подали заявку от Республики Хакасия, нашей федерации. У нас 9 человек поедет туда защищать честь нашей республики на чемпионате. Готовы? Мы... Когда состоится? 28 сентября. 28 сентября в Красноярске? Да. Я буду в Красноярске в это время. Может быть, здесь не пропущу, все получится, приду и поболею. Приходите поболеть за нас. Но готовы, все, уверенно, победим? Да, конечно. Мы уже победители. Мы это сделали, мы сделали чемпионат и, собственно, почти подготовились уже к выходу. Это уже, можно сказать, мы победители сами себя. Хочется еще спросить, но с чего начать, если появилось желание пойти в спортзал? У нас просто есть еще вопрос, который появляется не только в чате на YouTube, но и в социальных сетях. Вот хочется, а боязно. Почему боязно? Потому что, первое это что? Это преодоление, мне кажется, просто себя. Поэтому у людей, наверное, возникают какие-то страхи пойти. Есть такое вот. Самое распространенное это, например, если взять толстых девочек. Не толстых, пухлых, скажем так, да? У них такое, я пойду в зал, но сначала похудею. Да, это я пойду сначала в солярий загорят, чтобы потом на пляже было красиво загорать. Конечно, это к этому же, да? Зачем? Нужно просто решить, что ты хочешь в зал. Почему? Потому что привести себя в порядок. Так ты приводи себя в порядок в зале. У многих, да, есть такой страх еще оценочного суждения, что вот она пойдет в зал, там и перекачается, Нет, там кругом одни все красотки, да, она вот не такая, и все будут на нее смотреть и пальцем показывать. Да нет, я могу сказать, что большая часть в зале это как раз не фитоняшки, это тех, которые хотят быть фитоняшками.
И я тоже хочу раскрыть всем секрет. Знаете, вот, если, грубо выразиться, да всем все равно. Вот кто рядом занимается, каждый пришел конечно. заниматься Так и только собой. Вот это так и Поэтому есть. не нужно переживать ни девчонкам, ни пацанам. Ну, и наоборот, мне кажется, нужно отдать должное и пожать руку человека, который решился и пошел Конечно. себя делать. Это вот наоборот... Это самый главный первый шаг уже. Когда ты пришел, ты уже все. Ты сделал самый главный ответственный шаг. Ты пришел, ты начал. А дальше уже задача удержаться. Мгм. Еще один стереотип. Все девочки думают, что они придут в зал и перекачаются. Мгм. Что Да. они будут как мужики с такими банками на руках. Ну, это... Или не Неправда. приходят и тренеру, вот с тренером начинают заниматься, они сразу говорят, только не сделай из меня качка. Да блин, ну не сможешь ты Да-да-да. быть качком. Если То есть бы- даже если смотреть на девушку, которая выступает, допустим, она, понятно, что она встала в определенную позицию, чтобы показать именно мышцы, Конечно. они вот там вот прям мышцы, а вот, А в жизни она в совершенно обычной будет жизни другая. это же не так. Ну, конечно. Она будет обычная. Только просто с красивыми подтянутая, ягодицами да. и с красивой Просто спиной. подтянутая, красивая, И с плоским стройная. животом. Да. Да. Сейчас девчонки, которые нас слушают, наверное, все, побежали куда-нибудь быстренько записываться. Но спорт — это жизнь, спорт, продляет же, наверное, жизнь, да? Или вот какие минусы-то занятия этого спорта существуют? Минусы. Вообще, в принципе, спорт, как любят корифеи спорта говорить, выступательный спорт Мгм. и здоровье ничего общего не имеют. То есть Мгм. это корифеи так любят шутить, потому что типа любой спорт выступательный, он гробит здоровье. Ну, не знаю, я тут не согласен, конечно. Типа, хочешь быть здоров, занимайся Зарядкой. Зарядкой, да. Ну, или шахматами. Вот. Тогда у тебя все будет хорошо. Нет, на самом деле. Ну, зарядка это на не самом деле мало чего дает вообще, как в принципе. так. Ну, она просто от слова она- зарядка она тебя заряжает. размялся и Размялся, зарядился энергией, все, пошел. Спорт нет. Спорт это, в первую очередь, мне кажется, это дисциплина. все. Мгм. Вот. Ребят, у нас есть звонок в прямом эфире. Добрый вечер. Здравствуйте. А скажите, пожалуйста, у вас можно дать объявление в бегущую строку? Куда это надо звонить? Это вы позвонили немножко не туда. Просьба вам найти номер телефона и перезвонить в нашу редакцию. Наверное, желательно это сделать завтра, потому что вы позвонили прямо в прямой эфир, в передачу «Дополнительное время». Ничего страшного, бывает всякое. Ну, такое у нас бывает. Я уже думаю, сейчас вопрос вам будет, как вам прийти и записаться. Кстати, как вам прийти и записаться? Ну, по большей части, наверное, это... Можно в Инстаграм Инстаграм найти. пишут, да, самое распространенное. Ну, и это, наверное, еще сарафанное радио. Мгм. Друг сказал другу, вот дал телефон, сказал, что вы профессионал, сможете из меня сделать человека. Можете прийти к нам в клуб. Вот, но давайте так, не в целях рекламы клуба, но территориально где находится адрес? Крылова, 85. Вот, поэтому, друзья, если вдруг заинтересовались замечательными ребятами, прекрасной парой, и хотите себя подтянуть, подкачать, либо поднабрать, то, пожалуйста, обращайтесь, я думаю, никаких вопросов сделаем. Ребят сделают из всех Всё возможно. людей. Двигаемся дальше. У нас, буквально 10 минут, 12 остается до конца эфира. Про планы в целом понятно, что у нас будет стартовать и чемпионаты, и так далее. Будем это все дело масштабировать. Я надеюсь, что и спонсоры тоже подтянутся к вам. Но я думаю, первое как раз-таки вот проведение, оно такое показательное. Отправная точка, и что это будет развиваться, потому что красиво, интересно, полезно для здоровья и так далее. А что касается каких-либо травм, здесь изначально нужно понимать, если ты идешь в спорт, и в спорт не ради того, чтобы просто походить, в любом случае, какие бы ни были травмы, они будут. Взять, скажем так, самый простецкий вид спорта — бально-спортивные танцы. Так получилось, что я ими тоже отзанимался, у меня там артрит коленного сустава левого.
И ничего ты с этим уже не поделаешь, ну, потому что это спорт. Есть так называемая там болезнь футболиста, да, тоже колени, но никуда ты от этого не денешься, это нужно понимать. Но где гарантия того, что ты пролежишь дома на диване и не заработаешь себе какое-нибудь там, другое заболевание, сколиоз, там, или искривление позвоночника и так далее. Здесь нужно просто грамотно ко всему подходить и не переусердствовать. Тогда таких прям травм, наверное, не будет. Да говорят, даже шахматы — это тоже опасный вид спорта. Можно доской по голове получить. Да. Да, можно. Болезней качка нету. Точно. Качков. Да, безусловно, спортом нужно заниматься во имя здоровья, потому что если ты будешь лежать на диване, то самое простое, что с тобой произойдет, это атрофия твоих мышц. Да. Это твой каркас. Если твои продольные мышцы спины, допустим, не будут держать твой каркас, это как раз это проблемы вот тех, кто долго сидит. Не держит уже спина. Раньше держала, раньше осанка была вот. Да, а начнется проблема, это протрузии спины, потом они перерастут в грыжу, и потом начнут проблемы с онемением ног. Потому что будут передавливать нервы. И не только ног, а не менее конечности, пальцы, это все не имеет. Все это дело есть, поэтому, ну вот, наверное, может быть, если говорить в процентном соотношении, то травма, которая там якобы, ну не якобы, а получена при занятии спортом, она не так страшна, не так влечет за собой какие-то, может быть, такие проблемы, нежели вот, ну, здесь нет возвратного эффекта. Тут самое главное, это если ты приходишь в зал и ты ничего не знаешь, не занимайся сам, иди к тренеру. Хотя бы, ну, месяц ты с ним, 2, но ты позанимайся, конечно, чтобы получить какие-то определенные знания, что делать, как именно делать, по технике технику, выполнения упражнений. Если заниматься грамотно, то никаких травм у вас не будет. А я вам Вот скажу, что касается техники, когда-то я пришел повторно, такой, я когда-то занимался, у меня осталась там тетрадка, сколько подходов, как это делать, там хаммер, жим лежа и так далее. Но сейчас я начну заниматься. И, значит, занимаюсь, на меня тренер смотрел просто так со стороны. Он подошел и просто локти вот буквально на доли там каких-то сантиметров развел, говорит, вот теперь занимайся. И там... И все по-другому, оказывается, работает. Конечно. Буквально какая-то мелочь. И если вам кажется, что вы все знаете, лучше не рисковать. Я вот еще хочу сказать большой плюс именно занятий тренажерного зала. Это когда вы выполняете упражнения полностью подконтрольно. А вот как раз вот этот момент, он позволяет увести вас от определенных травм. Да, да. Если вы с большим темпом, с большим весом, ну и как бы не хочу ничего плохого сказать про кроссфит, но я не очень люблю это направление, но только это потому что это... Лично твое мнение, оно может быть. Что очень травмоопасно. Большие веса, быстрый темп, где ты не контролируешь как бы определенные свои движения. Ну и вот последствия могут быть проблемы с коленями, с позвоночником и так далее. Ну да, если говорить вот так вот, ну, человек... обыватель в этом вопросе, у него же как, ну, допустим, те же мамы, ой, он пойдет сейчас в качалку, он будет сейчас сразу поднимать там 200 килограммов железа. Нет, это тренажерный зал, тренажеры. То есть существуют специально разработанные тренажеры, которые позволяют начинать с малого веса, постепенно его добавлять и делать это с минимальными травмами. Вот я тоже ходил недавно, начал заниматься, но опять времени нету. Я говорю, у меня колено, проблема с коленом. Все равно он мне дает упражнения именно на сгиб. То есть лежа, как он правильно называет, я не знаю, как правильно. Жим лежа. Да, жим лежа ногами. Я все равно поднимаю. Он говорит, чувствуешь боль в колене? Я говорю, не. Потому что работают другие мышцы, упор совершенно другой Можно идет. найти позицию определенную, постановку ног, постановку рук. Именно ту позицию, в которой, например, если какие-то даже были травмы до этого, мы можем их не Обязательно чувствовать. тренировочный план, он должен подстраиваться под человека индивидуально. Да. Поэтому индивидуальная работа с тренером. А у нас же многие как пришли, сами занимаются. Какой-то с интернета скачали, программку скачали, и все, и значит, у них все нормально. Зачем им тренеры? Они, собственно, могут все это сделать бесплатно сами. Нет. Одна тренировка может одному навредить, другому, собственно, сделать хорошо.
Да, поэтому не стоит. Ну, интернет вообще в этом вопросе, мне кажется, не стоит самостоятельно пытаться что-то сделать. Конечно. Там есть же куча всяких домашней техники, домашний тренинг. Но там, слава богу, если ты просто поотжимался от каких-то поверхностей, ладно. А если ты при этом еще нагрузку делаешь, ну, там можно же где-то переклинит у тебя в шее, и все, здрасте, Так приехали. вот отсюда и ходят слухи, да, качалка, она травмирует только людей. Потому что один доморощенный спортсмен пришел, допустим, и по такой же программе скачанной начал заниматься, а себя травмировал там на второй-третий день качалки, и, собственно, больше туда и не вернулся. Да, и а молва потом, пошла. Да, молва пошла, я уже там был, я уже, все, у меня там грыжа, или там пуповая какая-нибудь грыжу выдавил, или колено травмировал, там руку, еще что-нибудь. Не, это не для здоровья. Это не здоровье, поэтому, друзьям, советую выбирать правильных тренеров, правильный состав и подходить ко всему, наверное, с головой. Но есть же, наверное, такие тренера, которые, тоже халатно относятся, наверное, существуют в природе-то. Да сколько хотите. И сейчас у нас 2 недели походил в зал, чего-то там научился, посмотрел тренер, Так я же да могу, он да. неплохо зарабатывает, можно же и я тоже могу быть тренером, что нет-то. Я не хочу уже грузчиком, допустим, работать, я могу и тренером работать, и зарабатывать больше. Пошел 2 недели, отучился, корочку получил, какие-то там знания теоретические. А как вот тогда такой лайфхак с вашей стороны, вот как понять, хорош ли тренер или нет? Ну, к нему... Вообще, обычно это по знакомству все-таки делается. То есть его То есть посоветовали. когда говорят, вот Это рекомендации. Это к рекомендация. Андрею Рекомендации иди, и потому результат. что... Либо ты посмотрел на результаты этого тренера, да. Либо ты, например, в зале занимаешься, бывает и такое, что к тебе присматриваются. То есть как ты работаешь со своими подопечными. И потом просто подходят и говорят, я бы хотел с тобой позаниматься. Ну, то есть, можно же просто прийти и так пообщаться с ребятами, которые там занимаются, кого посоветуешь, да? Можно же Да, так это сделать? рекомендации, да. Да. Ладно, друзья, 4 минуты остается у нас до конца эфира. 22 60 11 телефон нашей студии. Чат на YouTube у нас также открыт. И я напомню, что у нас в друзьях Мельхер Андрей, президент Федерации бодибилдинга в Республике Хакасия, и Костерина Наталья, скажем так, представитель, да, оргкомитет даже целый, наверное, в Федерации бодибилдинга в Республике Хакасия. Поговорили мы про чемпионат, который у нас прошел по бодибилдингу, и сейчас говорим в целом о занятии спортом, насколько это полезно, нужно, важно, интересно, как правильно выбрать тренера. Наверное, последнее, что хочется спросить, лично от вас, что же вы посоветовали бы ребятам, которые интересуются этим вопросом? Каким именно? Занять спортом, хочу стать чемпионом по бодибилдингу, хочу быть красивым. Просто надо начать ходить в зал. Да, Собраться. для начала. И там ты уже поймешь. Найти себе тренера. Есть ли у тебя, точнее, будет у тебя дальше уже желание идти к этому, потому что это не так просто. Это не так просто, как все выглядит, красиво там, тело Оно всегда на же так, сцене. да. Верхушку айсберга увидели. Да, что там я могу там есть, качаться, это же не сложно. Да нет, это сложно. Да нет, это сложно, друзья. Да, и еще есть такое понятие, как генетика. Наш. Если ты генетикой, собственно, не одарен, то там хоть ты кверх ногами встань, билдер из тебя не получится. Но я-то точно не пойду в бодибилдеры. Я так для себя, для здоровья, для осанки, для внешнего вида. Но да, бывает и такое, что никак ты не можешь. Насколько дорогой это вид спорта? Понятно, что... Это самый красивый, но это самый дорогой вид спорта. И по большей степени никакой отдачи не возвращается. То есть денежной. Если вот здесь можно для было... галочки. По сравнению с тем, По сравнению что с было тем, потрачено, что затрачено. это как бы не Туда небольшая же, сумма. наверное, что входит? Это же и там, если про бикини, да, это бикини же какие-то должны быть особенно красивые, и загар, автозагар. Большая часть расходов — это подготовка, это спортивное питание, это тренеры, оплата тренеру своему, допустим, да, если это имеет место быть.
тренировки, зал и так далее. Плюс образ. Купальник, прическа, макияж, ногти, загар, естественно, солярий, грим. То есть, ну, если все посчитать, то это очень хорошо. Это А судьи обращают внимание на образ, эти мелочи? Конечно, это очень важно. Притом... То есть, если у нее плохо накрашены ногти, это тоже будет... Нет, ногти, понятно, она не пойдет с плохими ногтями. Она в любом случае сделает какой-никакой себе маникюр, накрасит. Я как бы образно говорю, какие расходы да, идут. Но обращают внимание на то, какой макияж, насколько он профессионально сделан и подходящий под цвет тела. Потому что тело там в гриме достаточно темное. Какая прическа, насколько она сейчас актуальна, это правда. Ну, это в первую очередь, это же конкурс красоты. Ну Бикини да, это да, конкурс да, красоты. да, и девочки же тем более. А что касается мужчин, у меня знакомый, который в свое время занимался и тоже выступал где-то, может быть, он и ездил, скажем так, растительность на груди, естественно, приходилось... Конечно. Есть определенные рамки и нормы, которые нужно соблюдать. Определенные плавки, допустим. Ты должен весь быть чистенький, выбритый. Это, ну, конечно, что у тебя там на голове, как бы это все зависит от тебя. Твой образ, собственно. А по нормам ты, конечно, должен быть побрит, чтобы видно было всю твою прорисованность. Ну и грим, конечно же, он на волосы не ляжет. Ладно, заболтались на самом деле, будем прощаться. У нас время прям вот так вот подошло к концу. Друзья, у нас в гостях были Мельхер Андрей, президент Федерации бодибилдинга в Республике Хакасия, и Костерина Наталья, оргкомитет Федерации бодибилдинга в Республике Хакасия. Спасибо вам большое за эфир. Просветили. Спорт в массы, будем заниматься спортом, развиваться, быть здоровыми.